Робота пенсійного фонду на Луганщині найближчим часом зміниться, зазначає начальник головного управління пенсійного фонду України в Луганській області Ольга Шарунова. Покращаться та прискоряться строки оформлення документів для отримання пенсії. Це стане можливим завдяки переходу роботи установи на нову сходинку централізоване призначення пенсійних виплат. До цього пенсію можна було отримати лише за місцем прописки за умови наявності купи документів. Чекати, поки виплату таки затвердять та нарахують, доводилося більше трьох місяців. Зараз пенсіонер на находясь в любой точке Украины, может обратиться в пенсионный фонд там, где он находится, затем, чтобы ему начислили пенсию. В это, в это управление он должен предоставить необходимый пакет документов, оригиналы. Тут же при нем будут отсканированы эти документы и сразу ему будут переданы, заверены, естественно, и сразу отданы пенсионеру, Тут же будет сделана юридическая оценка документов, имеет он право на пенсию, достаточно ли количество документов. Тут же будет выдана расписка, в которой сказано, что, какие документы у него были при, э, приняты. И следующий этап ⁇ это уже пенсионер будет получать пенсию по месту его фактического проживания. То есть управление, где он сдал документы, э, отсканировало, приняло документы. юридически оцінила ці документи і передала передала управлінню в котором пенсіонер ну на сьогоднішній день говоримо об інституті прописки, де прописан. спеціалістів та технічного забезпечення для впровадження змін вистачає каже ольга шарунова така схема призначення пенсій на луганщині почне діяти з 1 липня цього року Пока мы будем работать в двух системах параллельно, это система, которой пользуемся сейчас, так называемая АСОПД, назначение пенсии будет идти и в АСОПД, и централизованно. Конечно, двойная нагрузка на наших специалистов, но мы пережили натуроплату и персонификацию, я думаю, что З цим теж справимося. З першого липня зміниться система отримання пенсій і для переселенців. Ті, хто обслуговується через пошту або у будь-якій банківській установі, окрім Ощадбанку, липневу пенсію можуть не отримати. Це пов'язано з нововведеннями так званих електронних пенсійних посвідчень, які мають прискорити та оптимізувати схему отримання пенсій для переселенців. З 1 августа вступають в силу електронне пенсійне удостовірення. Так ми його називаємо. Тобто, це карточка Ощадбанка і одновременно пенсіон. пенсионное удостоверение. Мы предлагаем открыть счет в Ощадбанке и прийти в пенсионный фонд, сдать пакет, сразу сдать пакет документов, чтобы не было в августе опять ажиотажа. Все-таки июнь, июль мы сможем еще принять этот пакет документов. Что делаем, когда для того, чтобы оформить вот это электронное пенсионное удостоверение? Принимаем вот эту фотографию 3 на 2,5, 2 Принимаем паспорт, идентификационный код, справку переселенца, сканируем паспорт, пенсионный идентификационный код и формируем файл, называется анкета. Эту анкету тут же распечатываем, пенсионер подписывает ее. И дальше в электронном виде все уходит на Киев, опять же, в центральную систему. Оттуда передается, я так понимаю, в Ощадбанк. банк формирует электронное пенсионное удостоверение, которое является банковской карточкой. Выдается банковская карточка там, где пенсионер укажет, в том отделении, в котором он укажет.